привет, ребят! Сегодня мы играем в PUBG Mobile. Мы сейчас на Эрангеле. Короче, сегодня должна получиться четкая катка. Должна получиться, я не уверен в этом, но должна. Играю уже третий раз. Сейчас посмотрим, получится топ-1 занять или нет. Полетим, наверное, на буткэмп. Но я так думаю, что в этой катке надо найти снайперскую винтовку, взять какое-нибудь огнестрельное оружие и пойти воевать, а не как, просто не сидеть на одном месте, не ждать врага. Сейчас посмотрим, что получится. Надеюсь, все будет хорошо, катка закончится хорошо. Играл уже давно очень. Ну, сейчас посмотрим, что получится. Должно получиться офигенно. Скотина не залазит. Так, пока вроде бы катка идет нормально, пока мочу. Сейчас посмотрим, что дальше. Может, меня так же убьют, как я сейчас его убил. Короче, так они мне не дают дойти до туда, куда я хочу дойти. Уже второй человек, который мне помешал дойти. Ну ничего, вот сейчас иду. Блин, взять эмку или не взять эмку? Взять эмку, не взять. Нет, эмку я люблю, так что я ее всегда возьму. Ча-ча. Так, тут у нас патроны. Так, патроны нужны. Опа, третий рюкзак. Ой, фу, блин, третий броник. Так, третий рюкзак. О, как хорошо. Греночка. Так, пойдем дальше лутаться. Так, что-то тут ничего интересного пока нету. Так, кстати, мы в зоне. О, как круто. Тут тоже ничего интересного. Так. Здесь что у нас? Опа. Так, тут, короче, бензин есть. Угу. Еще один килл забунтовали. Так. Пойдем дальше лутаться. Что у нас тут найдем сейчас интересненького? Мне нужен глушитель на М-ку и на снайперскую винтовку. Пачочка вроде бы у меня есть на снайперскую винтовку. А еще вот это... Сейчас, подождите. Еще бы эту снайперскую винтовку поменять бы на коряк. Вообще было бы идеально. Так, сейчас поднимаемся наверх. Я вроде бы тут все залутал. Ничего интересного нету, а? Оружие. На ПТП, нафиг оно мне нужно найти. Мне нет этого. Так, ничего интересного, походу, туда нету. Обрез, но мне не нужен. Опачки. Одно желание исполнено. Коряк найден. Выбросить. Так, патроны на коряк, я думаю, на запас взять. Так.
Так, я что-то не могу ничего интересного найти. Куда весь нормальный лут делся? Что, все пособирали уже? Так, где Утецкий? Что что было? Полина. Серьезно, я тут был и сразу коряк не заметил. Вот я лох. Вроде бы тут был, отсюда воспарил, а там рядом коряк был, я его не видел. Так, может, у меня есть... Так, нет. Так, пока все нормально идет, пока киллы идут. Так, птичка не нужна. Здесь мы поднимаемся. Сейчас меня, возможно, зона прифигарит. Красной зоной. Так, елки-палки, где нормальный лут? Постреляли, пусть кто-нибудь придет. Мне показалось или тут? Нет, мне не показалось, пацаны. 6х на коряк. Глушитель. Опять, елки-палки, где нормальный глушитель? Так, там ничего интересного. Побежали в ангары, может в ангарах будет. Так, сейчас делаем вот так, это делаем вот так. Все идеально тебе налажено. Все идеально на тебе налажено. Возьму пока мачете, пока у меня нету сковороды. Ничего интересного, зря запрыгивал. Где прицел? Где глушитель? Прицел уж не нужен. Где глушитель? На мой коряк. Елки-палки, реально, где глушитель? Мне нужен глушитель на коряк и на М-ку. Все глушители идут на ПП или на ПТ. Ни одного еще глушака не видел. Нормального. М-ка топовая. Там пум. О, еще 6х. Возьму, вдруг потом там М-ка понадобится 6х. Переставлять неохота будет. Так, вот там тут у нас, что у нас тут есть? Третий рюкзак. Ёлки-палки. На. Вот и все. Просто не хотелось оружие брать, патроны лишние тратить. Так, у него был коряк. Ну, нафиг мне 4х у меня. А мне, кстати, и 3х не нужен, у меня 2 6х. А так у меня что-то было еще. Коряк, глушитель. Да, елки-палки. Все глушитель на ПП и на ПТ. СКС была. У меня, кстати, почти полный рюкзак уже. Так, смотрим, что у нас тут лишненького. Я так думаю, можешь выкинуть все-таки этот 6х. Жалко, ну ладно. Место освободим чуть-чуть. И можно будет, наверное, выкинуть бинты. Все, теперь идеально. Так, где самолет летит? Где самолет? Вот самолет. Вон аирдроп. Сейчас гоняем аирдроп, мы залутаем. Все, побежали, может, по дороге машину увидим. Пока все идет замечательно, 28 человек осталось живых, я сделал 6 киллов. Пока, я не знаю, лишь бы не скаркать, все идет идеально. Все идет идеально. О, пацки, сейчас на мопеде погоняем. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Поедем 50-60 максимум. Ох, нифига себе, он дрифтует. Да ты что творишь? Что за фигня, не мопед?
Что за говно, реально не мопед? Освещает дерьмовый мопед. Нафиг надо, лучше пешком побегу. Даже врагу его не посоветую. Говно, а не мопед. Эмку в руки и погнали воевать. Будем всех мы убивать. Так, теперь самое главное увидеть челика. Где-то здесь была стрельба, только ГД. Смотрим. Ищем. Самое главное это спокойствие. В надежде то, что нас никто не убьет. Так, где вы? Ну только же стреляешь. Че я пришел, вы резко стреляться перестали. Тихо. Показалось мне, или где-то рядом машина проезжала. Так. Короче, ладно, пойдемте на гору. Блин, елки-палки, скоро этот туман пройдет, уже надоел. Ты... Вот как назло, я ушел, и не начали стреляться. Вот и шаг, я хотел его добить. Вон бежит, вон. Пусть ему подойдет лутать. Давай, подходи лутать. Дострелялся, а? Лошара играть. Против коряка. Пуцки, еще один. Все, еще одного нокнули. Блин, у этого тоже нету. Вот как назло туман ушел тогда, когда он пригодился бы. Капец, два выстрела, офигели. Убил. Фу. Осталось еще 2 челика, и я один. Так, надо боликами запиться. Надо набухаться. Энергетиками. О, большая аптечка. Так, я так думаю, то, что они, может быть, где-то вот тут будут, где-то в середине, может, по горям в тех домах. Пока без понятия. Ну, сейчас посмотрим, когда зона прогнется, и пойдем туда. О, чел. Челик, ты где? Оп. Чида, гоп. Конечно, не получилось, что я хотел, но ничего страшного. Я не отчаиваюсь. А где еще один? Давай быстрее катку закончить надо по-быстрому. Ты где там? Не знаешь, что предлагаю делать вот так? А нет, на всякий пожарный не. Я не такой смелый. Вот опять туман, когда нафиг он никому не нужен. Не мог он в начале катки быть. Обязательно сейчас. Киллов что-то мало я сделал. 11 киллов, но было побольше. Опа. Все, мы на середине зоны. И где он? Эй, я тут. Ты где? Опа. Да елки-палки, не получилось. Курочки, кут куда? Кут куда?
кустик. Это кустик. Ты лищ. Ты где? Ты где? Где ты? Ты где? И он тут рядом, братан. Смотрите, чекайте, сейчас возьмем. Все, изи топ-1. С вами был я. Всем пока!